Привет, друзья! Сегодняшний ролик посвящен моему основному смартфону. Это Samsung Galaxy S24 Ultra. Я расскажу, как он себя проявил за эти полгода. Расскажу, на что я хочу поменять, раздумываю еще, но, скорее всего, перейду. И какие плюсы, какие минусы у Android-телефонов и, спойлер, у айфонов. В частности, iPhone 16 Pro Max, конечно же. Подписывайтесь на канал, будет интересно. Погнали! Итак, в конце марта этого года я перешел на новинку от Samsung Galaxy S24 Ultra. Это флагман, и действительно он отвечает всеми своими характеристиками этому статусу. Большой экран, 6,9 дюймов, шикарной цветопередачей, разрешением. Есть стилус, кому он нужен, конечно же, но я в своей работе и в своих делах каких-то использовал его неоднократно. Шикарный экран, потому что у него есть нанопокрытие, которое уменьшает блики, которого, кстати, в 16 Pro Max в iPhone и в 15 Pro Max еще нет. Дизайн спорный, не всем он нравится, это такие рубленные грани, и в руке он лежит, конечно же, как большой какой-то кирпич. Я об этом говорил даже в своем первом ролике об этом смартфоне. Но со временем привыкаешь, развесовка шикарная, телефон все-таки в большой руке, мужской, лежит неплохо. Ну и пройдемся по основным плюсам Android-телефонов, в частности Galaxy S24 Ultra. Конечно же, это классные камеры, которые неплохо фотографируют, неплохо снимают видео, вплоть до 8К, которого еще пока в айфонах нету. Это открытая операционная система, где нет проблем с установкой, удалением программ. Не надо держать кучу программ на всякий случай, как на айфоне, чтобы вдруг их удалят. Такого здесь нет. В любой момент можно поставить Restore и установить любую программу, даже с APK файла. Также большим плюсом являлось то, что я мог дублировать некие программы. Это мне нужно было по своей работе какой-то, как блогеру. И это тоже несомненный плюс, как в айфоне этого не хватает. В остальном все тоже шикарно. Always on Display, экран 120 Гц, оплата NFC, она есть в Android, это замечательно. Ну, если говорить в целом, это такой настоящий флагман. И если вы выбираете среди Android смартфонов и хотите себе хороший телефон, мне кажется, все-таки стоит рассмотреть именно модель от Samsung. Или Pixel 9 Pro, например, который я, конечно, не тестировал, но по каким-то качествам, характеристикам он все-таки уступает уже не новинке от Samsung. Могу сказать одно, что все, что касается искусственного интеллекта, этим фишкам, которые пытаются внедрить и пытаются нам продать производители, как Samsung, так и iPhone, они все, конечно же, еще сырые, и в них особой необходимости все-таки нет. Все, что работает, все, чем мы пользуемся, это есть в сторонних программах, и каких-то нововведений я в своей практике так и не понял и не встретил. И вот прошло полгода, и у меня стал вопрос, на что поменять мой телефон, так как захотелось новизны. И, конечно же, сейчас я рассматриваю новинки от Apple. Это 16, например. Да, он небольшой, хорошо лежит в руке, у него есть также две кнопки новые, но он достаточно удобный, и я даже думал, может перейти на базу. Но 60 Гц, а я уже привык к 120 Гц. Экран побольше все-таки хотелось бы иметь, и поэтому взгляд падает на новый 16 Pro Max. 6,9 дюймовый экран, все последние фишки, также искусственный интеллект, который будут постепенно внедрять в течение следующего года. Новый пустынный Титан. Это все, конечно же, манит. Но те минусы, которые сейчас встречаются с установкой банковских приложений, с установкой других приложений и исчезновению оплаты с помощью NFC, это, конечно, все еще дает сомнения. И напишите в комментариях, что вы думаете, стоит переходить, не стоит, сами чем пользуетесь. Я уже как будто бы постепенно привык к Android-смартфонам. Вначале это была боль, потому что столько лет использовать iPhone и переходить на Android, это все-таки непривычно, хотя сейчас они все очень такие схожие по оболочке, по фишкам, друг у друга подтыривают возможности. И поэтому выбор только за вами. Напишите вот свое мнение, мне тоже интересно. Я еще пораздумываю, наверное, неделю, переходить, не переходить, но хочется, скажу сразу, хочется вернуться в эти приятные ощущения, которые iPhone все-таки дарит.
Он обволакивает своей стабильностью, своей понятностью, своей привычностью и вот это вот все. Это было некое лайв-видео, мои впечатления от андроида в предвкушении айфона. Напишите свои мысли в комментариях, обязательно обсудим. Стоит переходить, не стоит, чем вы пользуетесь и какие новинки протестировать у себя на канале. Подписывайтесь на канал, подписывайтесь на наш второй канал «Вечерние откровения», подписывайтесь на мой телеграм-канал, где ежедневные скидки достигают до 50% на технику и не только. Впереди будет много интересных новостей и обзоров. Пока-пока.